Всем привет, ребята! Мы сегодня будем грати в «Война на кораблях». Вот что у нас тут. У меня есть трохи кораблей, 3. Такой у нас первый. Такой у нас другой. Но он не такой мощный. Це у нас він швидкісний, а це у нас мощний. Це класний мені. І ми їм сьогодні будемо воювати. Попробуємо щось його улучшити якось. Улучшимо ми патрони. Нажимаємо сюди. Нажимаємо за 8. У мене їх 26. Ще раз. Улучшили. Ще раз. Ні, вже все. Назад. Ну и что? Идем в бой. У нас будет снег. Так, ждем, поки наберуться у нас ігроки. Все, зараз будемо починати грати. Все, починаємо. Нажимаємо на 3 і поїхали. Но он сам будет ехать, бо ми нажали на 3. Сейчас он розженеться на поле. Так, сейчас посмотрим, чи видно буде нам їх. Так. Не видно нікого. Так, пливемо за ними, бо мене там заб'ють. І потону я. Вот, сейчас вони будуть теж к нам. И мы их будем встречать. Меня они мощные. Там один он достреляет. Мы 4. Ну и что, сближим? Так, он с той стороны им лучше. Не сможем. Так, приближаємо і ми бачимо цель. І ми стріляємо на нього. Так, удар есть. Еще стреляем, чтобы більше было бабла. Стреляем. О, нет. У нас один уже сдох. Я вам так скажу. Ну все, ок. Так, сближаем еще раз. Я его вижу. Не попали. Сейчас он там будет. Смотрим. И ждем. Вот он.
И попали. Снова стреляем. И снова попадаем. Нет, не попали. Этот раз, ну сейчас я постараюсь попасть. И стреляем снова. Снова 3000 долларов. О, нет. Корабль сильно поврежден. Но мне эта игра нравится. О, пацаны, я с этим плыву, то я ему щит, а он мне. О, нет, перезрите. Этого. Сейчас вот этого. Опа. Мой его замучил. Уже 2, 4 против 5. Так, что у нас тут? Тут один. И тут один. Тут моих 2. Сюда. Ты тоже попадай. Что, идем в меню? Так. Золото 4, платина 2, доллар 10187 і ранг 11. Убито. Зараз ми спробуємо ще щось улучшити. Задолбали ці рекламы. Мастерская. И смотрим, что нам нужно. Так, что у нас тут? Вот это за 29. Нажимаем. Вот здесь. Там на сайте. Тем лучше. И вот тебе тоже лучше. Так, ранг другий. Что улучшим? За 6 золота. Ну і знов йдемо в бой. Так, будемо на солнечную. Сейчас все, начинаем играть. Сейчас ще трохи надо будет ждать, пока они с нами будут. Ждем 5-7 6-7. Ну вот все, играем на полную мощь. Что-то мы медленно едем. Сейчас мы доеду их. Опа, сейчас попадем. Надо меньшего стрелять, а будем самого большого. Сейчас подождем и стреляем. Так, снова не попали. И снова стреляем.
попали. Ждем. И снова начинаем стрелять. Снова попали. Он прям на меня плывет. Стреляем. И снова стреляем. Наш корабль потерпел серьезные повреждения. Он по нам стреляет. И снова мы в него. Снова стреляю. Корабль получил критические повреждения. Сейчас нас снова убьют. Если попадут. Если не попал. И снова стреляю. Сейчас в скалу нет. О. И снова стреляем. И все, нам капает. Он очень мощный. Это самый мощный корабль. У нього тройні пушки, а у нас двойні. Вот я тут и погиб. Это мой корабль. Он перевернулся. Ну и снова в меню. Так, нормально нам дали. На другий раз зараз еще раз попробуем получше. Как-то. И снова. Вот что, идем в бой. Так, набираются. Хай набираются. Они сейчас быстро наберутся. Ну и сейчас будем. Все, 2, 1, 0. И наполнили снова. О, вот видите, это по боках такие. О, они еще и крутятся. Які були тут риби. Риби по їх стріляли. Зближимо. Де там вони? Так, не видно. Ще якогось видно нет. Там нет. Так, кто там где? О! Сейчас мы увидим. Так. Тут двое со мной. Это такой же самый, как у меня. Только в него быстрее, потому что он включил на полную мощь. Опа, бачим. Сюда.
Сейчас будем пострелять по ним. Где там он? Так побыстрее. Ого, их там много. Мы их не завалим. Их очень мощные. Мы все против него. Так, сюда попробуем. Попадем. Да. Не попали. Стреляем. И попадаем. Снова стреляем. Развертаемся. Тревога. Торпеды противника. Так, тут противник торпеды выпустил. А нет. Они в меня не попадут. Опа, нашли мы его. Мы все в его. И еще раз. О нет, их там много. Сейчас будем разворот. Торпеды противника движутся в нашу сторону. Так, врезались. О, моя защита была. Нет, гады, мою защиту выруйнули. На тебе. Наш корабль потерпел серьезные О нет, все. Нет уж, капец. За этого. Ой, он очень мощный. С ним бы я любого выиграл. Это тоже мощный. Но не очень. Сейчас я посмотрим на того. Видите, какой он большой. Сколько один? Где ты? Так, где ты? Наш. Так, где там? А, вот он. Вот это тоже мощный. Дуже еще. Ну что, снова меню. Уже нам поменьше дадут. Капец. Ну что поделаешь. Что, снова мы его за 6 получаем на максимум. Посмотрим, что у нас там в контейнере. Его можно открыть? Открываем. Пожалуйста, корабль. Нет. Не люблю я это. Ну вот, на этом я буду уже заканчивать. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока!